Давай. Не. А? Ага. Вот это читерство было вообще-то. Так делать нельзя. Понятное дело, ты будешь в драге выигрывать, если ты будешь ногами помогать, ну ебать. Чуешь? Конечно, ты будешь в драге выигрывать, если ты ногами себе помогаешь, ну. Ну да, ебать, ну а как? Это плюс 1 лошадиная сила, ну ебать. Это плюс 10, Ну это ж читерство.